Здравия желаю, товарищи лесолюбы! Сегодня у нас необычный эксперимент. При разборе старой дачи нам достались вот такие огнетушители. Они все давно просрочены, 2006, по-моему, года. Вот это два производства Беларусь, вот это наш Смоленский. Проверим, смогут ли они вообще что-нибудь потушить. Для этого мы развели большой костер по типу Надии из 3 бревен. Подробнее о разведении этого костра можете смотреть в предыдущем ролике. Ссылка будет в описании. Интересно, хоть какой-нибудь из них заработает? Ну вот Надя уже горит продолжительное время, вышла в режим, даже более чем. Попробуем для начала испытать первый огнетушитель. Самый старый по году, 2006, маленький по объему, производство Беларуси. Действуем по инструкции, снимаем пломбу. Опломбировано. Вытаскиваем чеку. Делаем пробный залп. О, давление есть. Что ж, попробуем. Да. Как видите, давление немного из него ушло. Надье хоть бы хрен. Огнетушитель пустой. Попробуем следующий. Сразу не останавливаясь, попробуем следующий. 2007 года. Даже из него выпала чека. Пробный пуск. Резкое, короткое нажатие. Ну вот все, он не останавливается. Огнетушитель неисправен. Явно. Таким ничего не потушишь. Ну что ж, попробуем последний. Вот самый большой огнетушитель. На него основная надежда. Отечественное производство. Тут у него есть манометр, и он показывает, что давление этого огнетушителя есть. Хотя огнетушитель 2006 года тоже. Производство город Смоленск, Россия. Снимаем пломбу. Вытаскиваем чеку. О, кстати, на нашем огнетушителе она привязана. То есть можно использовать несколько раз его. Что же? Пробный пуск. Ох, ох, ох! Вот это давление! Но ненадолго. Все. Старые огнетушители — вещь ненадежная. Никакой пожар вы им не потушите. Мы не смогли потушить даже самую маленькую Надью. Порошка еще полный огнетушитель. Давления не было. Ну, старый, конечно. Он не смог его распылить в достаточной мере. Все. Вещь бесполезная и даже опасная. Я думаю, что Надье от этого ни жарко, ни холодно. Все равно разгорится. Бесполезно. Несмотря на то, что мы засыпали костер порошком из 3 огнетушителей, костер Надья все равно показывает свою надежность, в отличие от старого огнетушителя.
Их, конечно, на металлолом. А костер на днях, конечно, отличный. Очень мне нравится. Хоть снегом засыпай, все равно разгорится. Баклажка воды надежнее старого огнетушителя. Сейчас в Домодедовском районе, на нашей любимой Востряковщине, стоит очень сухая погода, лес очень сухой, поэтому принимаем все меры, чтобы никакого возгорания не произошло. Вы знаете, берегите природу, мать вашу. Несколько минут назад вылили пол баклажки воды, а угли все равно есть. То есть теоретически он сейчас разойдется. Конечно, чтобы его потушить, надо сейчас перевернуть бревна и лить именно на угли. Ну и, конечно, бревна друг от друга подвинуть. Что ж, не будем оставлять открытый огонь в лесу. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Увидимся на полях Европы.